Здравствуйте! Сегодня мы с дочерью приехали в город Хильдесхайм. Это небольшой немецкий городок, который находится рядом с Ганновером. А приехали мы сюда на концерт симфонической музыки. В этом зале, в холле 39, сегодня будет выступать прайм-оркестр. Это Оркестр симфонической музыки, Украинский оркестр, Харьковский оркестр симфонической музыки. Мы не раз были на концерте этого оркестра в Харькове. Нам очень нравится его программа. Каждый раз оставались довольны концертом и под большими впечатлениями. И поэтому, когда здесь, в Германии, мы увидели афишу гастрольного тура, прайм оркестра, то решили обязательно побывать на этом концерте. Тем более, что с мая 2022 года прайм оркестр дает благотворительные концерты в поддержку Украины. Вот сейчас мы находимся в холле. Концерт еще не начался, видимо, афишу. Концерт состоялся еще в прошлом году, 2 декабря 2022 года. Прайм оркестр появился на музыкальном и концертном про пространстве в 2014 году и моментально стал лидером всех концертных программ. Это зал, где будет проходить концерт. Видим сцену, экран. Und wir bereiten uns auf den Konzert. Wir hören die ukrainische Rede. Viele sind gekommen, um den Konzert in Sivanka zu veranstalten, in welcher Föderation gelitten haben. Ihre Unterstützung ist sehr wichtig. Im Folgenden möchten wir Ihnen ein kurzes Video über unsere Heimatstadt zeigen. Wie war Kharkiv vor dem Krieg? Und was hat die Russische damit gemacht? И вот на экране мы видим название своего города. Харьков. Довоенный город. Красивый, современный, зеленый. Молодежный. Железнодорожный вокзал. Источник Саржиньяр. Пар Горького, канатная подвесная дорога. Снова Пар Горького, красивый и современный парк. Газпром, Стадион Металлист, Сад Шевченко, все эти фонтаны, все это я показывал, колесо обозрений в парке Горького. У меня не одно видео о этом красивом городе о нашем. Это улица Сумская. Главная елка страны. Зеркальная струя. Рождественские базары. таким было начало концерта. Грустным, печальным, тяжелым. Мы плакали, и очень многие в зале плакали. Первое произведение, которое мы услышали, это была рождественская украинская песня «Щедрик» украинского композитора Николая Леонтовича. Каждый год перед Рождеством и в новогодние праздники эта песня раздается во всех уголках планеты. состав оркестра 21 века уже далек от классического. Рок-бенд, вокалисты, хоровая группа, струнные, духовые и ударные группы. И, конечно же, всемирно известные композиции в собственных оригинальных аранжировках. эффекты, вокалисты, хор, рок-бэн, огромный труд и профессионализм всей команды Prime оркестра сделаны концерт не забываем На концерте прозвучала украинская народная песня Червона Калына. После вторжения России в феврале 2022 года эта песня стала одним из символов Украины. За 9 лет существования Prime оркестра было создано 20 программ и 750 концертов. Полные залы по всему европейскому континенту и за его пределами.